Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог, что к вам ступает уже. На порог вступает. Так, гремит, мои дорогие, гремит замужество, для кого-то беременность, рождение ребенка, свой дом, брак, заключение сделок по купля-продажи, у кого-то гремит, жилья своего, также по кольцу предложение руки и сердца гремит, это уже гремит, но это еще не скоро, да, вот, но все-таки уже гремит. Вы уже, скорее всего, догадываетесь, да, что вам будет сделано предложение руки и сердца, у кого-то, да, и совместное жилье, у кого-то даже по аисту, может быть беременность и рождение. Стучит здесь какая-то непогода будет, в непогоду к вам стучит какое-то известие хорошее, любовное. С этим человеком, скорее всего, у вас ментальная связь. Этот человек может появиться ночью, когда луна, сейчас скажу какая, на уходящую луну, на убывающую луну может проявиться мужчина. 4 звезды здесь мне идет еще. Мужчина может быть военным. Здесь 4 звезды. Это кто у нас? Офицеры, наверное, да? Да, старший состав какой-то, наверное. Вот, карта птицы, разговоры, поцелуи стучат здесь под луной. На пороге стоит у вас. На пороге заканчивается ваша тяжелая ноша, говорят карты, и открывается книга судьбы, тайны какие-то будут раскрываться, здесь какие-то знания, благодаря им заканчивается ваш тяжелый крест, какая-то тяжелая ноша. Также могу сказать, кто-то узнает по карте книга о том, что кого-то похоронили. Это нормально для вас или как? Для вас это нормально, не переживайте. Может быть, даже здесь, наоборот, ваша сердечная чакра как-то раскроется. Вот. Дальше гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, счастье, радость, удача в работе, в бизнесе, в торговле. Вот. И дверь на порог вступает, путешествие. Здесь послание